Всем привет, меня зовут Максим, и вы на канале Мотомаксимус. Друзья, сегодня небольшой влог и рассказываем о том, что я успел построить за сезон 2022 года. Соответственно, не ездил в путешествия, практически все время был дома, все время строил наш с вами байк-отель. И те, кто из вас в 2022 году уже был у нас в гостях, вы видите, да, изменения у меня за спиной, появилась стена, появился навес. Ну, давайте обо всем подробно я вам сейчас расскажу. Итак, вот он мой двор, да, появился один большой еще навес у нас, для того, чтобы как можно больше мотоциклов под ним поместилось. Появилась вот такая вот правильная, видите, да, правильная качель из покрышки, из колеса. Это для моих деток. Ну и, собственно, вход в наш байк-отель с моего двора. Вот, появилось несколько наклеечек уже, сейчас еще снутри покажу. Попадаем на первый этаж нашего байк-отеля. Здесь вот, смотрите, ребята, которые приезжали к нам в гости, подоставляли кучу от себя наклеечек разных. Итак, это у нас вообще в дальнейшем, во всех наших планах, это техническая зона, поэтому здесь у нас котельная, здесь у нас бойлерная, здесь вода греется и все остальное происходит. Там у нас водоподготовка, фильтрация, насосы, регуляция теплых полов. Ну, в общем, все это понятно. Те, кто был у меня в гостях, вы уже здесь были, вы все это знаете. Здесь пока техзона. Со временем здесь будет постирочная, здесь будут стиральные машинки для того, чтобы обслуживать байк-отель, возможно, ваши вещи стирать. Тем, кто сейчас приезжает к нам в гости и останавливается в нашем первом номере, который наверху, вы знаете, да, есть вот такой вот еще санузел. Маленький, уютненький, красивый, здесь горячая вода, туалет, все, что необходимо. Ну и дальше тут особых пока изменений нету, кроме того, что мы уже оборудовали. Соответственно, котельную, которая будет дальше работать на отель. Дальше мы по лестнице поднимаемся на наш второй этаж. Это все мы с вами уже с Николаем Рукавковым показывали в начале сезона. Ну и тут у нас без особых изменений. Тут у нас двухспальный раскладной диван и дополнительная кровать. Вот буквально сегодня у нас тоже, кстати, заезжают гости. Несмотря на то, что конец уже года 2022, сейчас декабрь месяц, ребята едут на машине с прицепом в Грузию забирать мотоцикл, решили заехать в гости, отдохнуть у нас и ехать дальше. Соответственно, ну, тут все без изменений. А, нет, изменения есть. Картина сменилась. Подарили на день рождения классную картину. И я вот решил сюда повесить вот такую мотоциклетную тематику. Так, ну, кто из своих близких, кто приедет, тут еще наверняка не раз будет у нас останавливаться в этом номере. А, кстати, да, как же без изменений? Смотрите, у нас появились подарки от наших гостей. За сезон 2022 года очень много интересных людей было у нас в гостях, и они оставляли от себя след, дарили разные подарки. Есть вот такие вот винтажные постеры от моего друга Данила. Есть вот такая вот картина, написанная супругой одного из наших гостей, приехала к нам из Костромы. Это вот дочка одного из наших гостей нарисовала такой вот в аниме стиле меня. Вот так она себе представляет меня. Это мотоцикл, который Алексей нам подарил. Это из камня. Видите, тут камень, который из хибин. Ну и куча всяких других вот здесь вот таких вот классных и интересных подарочков появилась от наших гостей. Ну и, собственно, дальше самое интересное. Мы переходим в святая святых, на территорию непосредственно самого байк-отеля будущего. И, друзья, если вы не смотрели первое видео, в котором я делюсь своими мечтами о том, как это все будет и что это будет, посмотрите его, пожалуйста, нажмите на паузу, посмотрите первое видео, чтобы у вас было с чем сравнить, потому что изменения существенные, они мне очень нравятся, и ну, мне хочется, чтобы вы порадовались вместе со мной за то, что мы там настроили. Поэтому пойдемте, все покажу. Ну а изменений, друзья, я вам должен сказать, тут немало. Вот, смотрите, та самая лестница. Сейчас, секунду, дверь закрою, чтобы пыль пока туда не шла, потому что здесь у нас еще идет стройка вовсю. Та самая лестница, про которую я вам рассказывал, это у нас общее помещение, кухня-столовая для наших гостей. Соответственно, у нас в планах здесь большой стол, где все вы сможете встречаться, обедать, общаться. Здесь у нас будет холодильник, кулер. Там у нас будет небольшая кухня, где можно приготовить себе какую-то еду, заварить чай, еще что-то. Ну и лестница на второй этаж. Так как помещение у нас довольно-таки высокое, лестница на второй этаж, там планируем соорудить что-то типа узбекского топчина или что-то такое с диванчиками. Там уже чил-зона, тем, кто уже насытился, но хочет еще пообщаться, соответственно, там вот, соответственно, самое место. Вот, поднимаюсь, показываю вам, как здесь будет наверху. Еще, конечно, пола нету. Но вот сейчас у нас конец 2022 года.
И зимой мы планируем в первую очередь заняться этим помещением. Здесь вот видите, вот такой вот вид. Тут, как и планировали, скорее всего, будет висеть большая плазма для того, чтобы можно было совместно просматривать какие-нибудь видео или, возможно, видео каких-нибудь путешественников, например, вашего покорного слуги. Так как я снимаю очень много видео для вас про Северный Кавказ, и приехав ко мне в гости, можно здесь с чаем засесть, посмотреть какое-нибудь видео, выбрать интересное направление и на следующий день, соответственно, его прокатить. Ну и, собственно, давайте выйдем теперь на улицу. Представьте, что здесь уже будет красивая, хорошая дверь. Здесь, видите, пока что все техзона. Ну и мы с вами, друзья, вот сейчас очень важный момент. Те, кто смотрел первое видео, зацените, какие изменения за сезон 2022 года. Я безумно рад тому, что у нас получается. Итак, ребята, пошли. Ага, ну что, как вам, друзья? Это то, о чем я вам говорил. Давайте мы сейчас сделаем вот так, для того, чтобы вам больше был понятен объем всего, что здесь происходит. Я поставлю вторую камеру вот сюда, пускай снимает двор издалека, чтобы было понятно вообще приблизительно, вот как я буду от нее удаляться и что из себя представляет отель. Ну и давайте опять от первого лица. Там, собственно, друзья, у нас с вами вход, точнее въезд. Видите, пока что еще здесь все в строительный забор. Тут у нас с вами будет калитка для входа, ну и, соответственно, ворота для въезда. И въезжая с улицы в наш байк-отель, вы на своих железных конях сразу попадаете под навес. Здесь полностью двор будет весь закрыт навесом. Оставляем вот здесь вот такие вот окошечки для вентиляции. Соответственно, для тех, кто писал в комментариях о том, что обязательно нужна будет стенка, где люди смогут оставлять свои какие-то наклейки, пожелания и все остальное. Друзья, таких стенок у нас будет 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 аж. Колонны сделаем камнем, а между ними будут деревянные панно, где все вы сможете оставлять какие-то свои нашивки, наклейки, пожелания нашему байк-отелю, в общем, все что угодно. Ну и, в общем, смотрите, представляем, да, себе, заезжаем мы в байк-отель, ставим своих коней вот здесь вот справа, ну а слева у нас пошли номера. 1, 2, 3, 4, 5 номеров. Соответственно, в каждом номере мы планируем, номера будут двухместные, при входе, соответственно, кровать тут, маленькие журнальные столики для того, чтобы можно было что-то пописать, почитать. И в глубине, соответственно, у нас будет еще стенка отгораживаться из легких конструкций. Там будет душ, умывальник и туалет. В каждом номере будет свой санузел. И номера, в принципе, все будут однотипные, плюс-минус по планировке. Немножечко по площади первый номер будет больше, и пятый номер будет немножечко больше, буквально на 1 квадратный метр по сравнению со всеми остальными. Вот, ну а теперь давайте зайдем в какой-нибудь номер, я расскажу более подробно, что, соответственно, будет он себя представлять внутри. Вот, смотрите, здесь вы заходите, грубо говоря, вы зашли, и у вас большое окно и дверь. Соответственно, низ будет закрыт, а верх я полностью планирую сделать стеклянным, чтобы в номере легко дышалось, было много света, и вы, сидя с чашечкой чая или просто отдыхая на кровати, прямо вот видели ваш мотоцикл, который стоит прямо напротив вашего окошка, ждет, пока вы отдохнете. При входе, как и сказал, будут 2 небольших столика, вешалки для одежды, для шлемов, 2 кровати, и, соответственно, сюда вы проходите вовнутрь. Здесь у нас уже сделана водоподготовка. Здесь будет у нас по плану в каждом номере душевая, умывальник и туалет, чтобы гости, соответственно, могли принять душ, искупаться и сделать все свои необходимые путешественнику вещи. В каждом номере также планируем сделать полотенцесушитель, потому что это важная тема. В путешествии нужно что-то подстирать, что-то подсушить. Плюс ко всему здесь, во дворе, вот как вот мы планируем, что будут стоять ваши мотоциклы. Возле каждого мотоцикла будет розетка выведена для того, чтобы можно было там аккумулятор над зарядку поставить или просто какие-то гаджеты прям тут непосредственно подзарядить. Также думаем о том, чтобы со временем возле каждого номера поставить небольшие такие журнальные столики, может быть, какие-то пеньки, чтобы можно было выйти, покурить, посидеть. Кстати, в номерах у нас курить нельзя будет. Там будет у нас всегда свежий и чистый воздух. Если покурить, то выходите, пожалуйста, под навес. Вот. Машины сюда запускать мы не планируем, хотя места здесь для автомобиля вполне достаточно. Для вашего понимания, ширина ворот 4 метра, высота заезда, ну, я думаю, где-то 3,5 метра точно есть. Вот, все это будет исключительно для мотоциклов, не хотим загромождать двор автомобилями, все-таки мы байк-отель. Если приедете на машине,
то мы без проблем, конечно же, вас пустим в гости, но автомобиль поставим куда-нибудь рядом на парковку. Во двор заезжать он не будет. Ну и еще в голове, конечно же, много-много всяких инсталляций. Вот там вот на въезде, помните, я на стриме говорил, что мне нужно пол мотоцикла. Вот там вот из стены я хочу, чтобы выезжал у меня мотоцикл. Все это будет очень круто, и я надеюсь, все это будет очень классно и так именно, как мы хотим. Да, также вот там вот в углу у нас запланирована раковина уличная, чтобы прям вы приехали, можно было что-то помыть там, я не знаю, там перчатки, шлем помыть, чтобы не заходить в номер, допустим, не нести там тот же грязный шлем и все остальное. В общем, вот так вот, друзья, вот так мы реализуем наш проект. Мне кажется, существенные, да, изменения. Прям супер, мне очень нравится. Я надеюсь, вы с таким же воодушевлением переживаете за этот наш проект и за него болеете. На стриме я вам говорил, что мне нужна теперь ваша помощь, нужны какие-то идеи. Может быть, поможете, там кто-то мотоцикл, полмотоцикла найдет, который мы вмонтируем. Может быть, кто-нибудь найдет какие-то интересные вещи для инсталляции, картины, светильники, что угодно, связано с мототематикой. Все принимаем, покупаем, меняем, в общем, принимаем в дар, как скажете. Друзья, в общем, вот так вот я выполнил то, что обещал. Все снял, все показал. Конечно же, ну, тут еще подробно можно очень все долго рассказывать, но вот выглядит это все вот так. Не буду затягивать это видео. Первоначально все показал, все рассказал. У вас есть понимание, есть видение, куда мы движемся, поэтому жду ваших отзывов, жду ваших предложений, жду ваших комментариев. Работы, видите, вы еще много. Впереди у меня предстоит, вот на новогодних праздниках я планирую сделать здесь электрику. Дальше будем разводить, соответственно, отопление, водоснабжение по номерам и займемся уже отделочными работами. Конечно же, я не обещаю, что запущу весь отель к сезону 2023 года, но мы очень постараемся, чтобы к сезону 2023 года был сделан двор, ну хотя бы на 70%, была сделана общая кухня-столовая и хотя бы парочка номеров уже здесь были запущены к началу сезона 2023 года. Если это получится, я думаю, будет класс. Ну а потом уже с вашей помощью и с моим рвением, я думаю, мы 3 номерочка добьем. И получим вот такой вот шикарный, обалденный байк-отель. Друзья, я надеюсь, что это надо не только мне одному. И та идея о том, что мы создадим место для интересных, классных людей, которые любят путешествовать, она все-таки будет реализована и будет именно такой, как я задумал. Поэтому, друзья, с вами прощаюсь. Жду ваших комментариев, жду ваших отзывов, потому что очень важно слышать ваше мнение. Ну и по традиции путешествуйте. И всем добра.